Ну шо ж, всем здорово, всем привет. Это новая серия про батл. Как видите, Богдана нема, а том у меня есть баллончик. И вы, став ветер на улице, вы скажете, да велик, да Это тюнинг батл, тюнинг. Возможно, Богдан приедет или нет, но наверное, даже и завтра будет путешествие, то что сегодня у нас будет тюнинг и путешествие. Да. Э, путешествие я хочу вот, реально как-то сделать вот, прям необычно И тюнинг обычный. Это серый грунт. Но мы его будем использовать как краску. А грунт краска, да? Ну... Да тут вообще пшик? Обычный. Э, обычный обычный все-таки, да. Что я такого еще буду робить? А ничего. Что на улице? Понятно. Сейчас буду сюда занять велик, разбирать, красить, шкуры. Я поставлю седуху вот этого велика моего то что она собака, она здоровее и удобнее. Я, короче, где-то тут раскручу и... Вам нифига, наверное. Раскручу и туда поставлю. Там тоже раскручу. тоже свет есть. Настать немножко будет. Вообще, вот этот. Я цей пациентов включу вот этот. Вот. Да, вот болтик, короче, есть. И надо... О, зима, что Надо снять. И там поменять. А эта седуха будет в разы лучше. Предыдущий. Что я еще буду делать? А... Где они? А вот. Вот это, возможно, буду ставить. Я не знаю. Но, возможно, буду их как-то ставить. Пытаться ставить. Да. Я надеюсь я их поста отсюда украду штуку эту и туда и вмещу туда я знаю что тут я буду почти снимать но это подождите на время это на время вот задний, не знаю прикрутить на какой-то болтик короче как то вставить пытаться там вставлять, прикручивать. Хотя, возможно, и не будет этой штуки. Что э, еще такого? Да Та больше ничего. <свист> <свист> вот такую еще фигню вытратить его надо. Поставлю чтобы ничего. Цепь смазать, возможно. Вот. Дед я, возможно, я там лучше и смазывать, Витер доси на Ну ладно, сейчас мы буду делать наш велик. Разбирать все красить Тут, тут, прям гаражи. Это гаражные все. Гаражный процесс. Я вот, это маленькая, ладно, деталь, но большую, хорошо красить, это, конечно, буду рисково. Аж на улице такие виды, что это невозможно. Колочка, когда я открываю, витер дует, так что лучше тут красить. Где-нибудь тут вывоз велик, и вот тут красить поставить. И, и, все, и фигач. На подготовить, там пошкурить хорошенечко, потому что там стики краски. Вот реально. Пошкурить. А можно даже обезжирить Ну да так, чуть-чуть по мелочи. И все, и красить. Юка, мечи будет. Вот, и красить. Тут хвата. Я уже профессионал в этом деле, так что надо будет мне маску. Когда я живу крас, я маску не надела, это что ну, маленькая, да, была. Это что игрушечная машина примерно. Вот. Сейчас вот. Ну, примерно, как сказать. А что ж бы такого показать, як как короче размером вот почти вот так вот больше вот это получалась штука короче вся размером я и красным поистра и даже не воняла но там же велик поэтому дадим маску чтобы угу. чтоб не задохнуться и приступ сердечный получить не получить вот что я сделал своим великом, ля какая, я поспал по его в белый, теперь он красивенький, будет путешествие. Сейчас мы забьем в картах, сколько это будет километров. Это в одну сторону. Ты У тебя здоровка. Давай, здоровайся. <свят> я уже без тебя начинал. Ну, как всегда, я пока буду очень гулял. Ты приехал, все, мы уже готовы. <свят> да, он нам Да. Офигеть, я его позвал. И выглядит вообще. Сейчас будем фоткаться, не на превью, а чтобы вы голосовали. После этого видео будет голосование. И, короче, забирайте под этим видео 30 лайков, и мы чат. Но... А ты ты догад... подготовился, смотрю. Не знаю, <как> <как> а я взял... Самую главну кепку, без неї, не поїду. И бананку потому що телефон не подипався. А ми поїдемо не в саме Бошківське, не в самий центр а ж до зони. У нас там есть зона. О, є там дві. Да. Дві. Три. Три? А, три. Да. Вокруг заків будемо їздити. Клас. <плес> Я себе снимаю, Що ти? На. Вообще я на белый велик. Вообще кайф. Я проеду, что там в черный стал. А Ну, Заки постарается перекрасить его. <реш> что ты не... Короче. Будем показывать, когда приедем. А по Это 3-1 километр с чем-то. Возможно, витер сейчас будет. Я спрячусь в гараж. 3 один километр. Мы проедем. Ищи через грунтовую. Офигеть. Бадан у нас смешные парень. Ну ладно, выдвигаемся. Мы сейчас едем Ой, по такой дороге. Шумы такая вообще, какая дорога. Я, короче, иду и у меня вся трассается. Это так красиво, кукуруза. кричит, я не слышно будет. А, да? Да. Чёка будет? На... Там, она там, горка. Тысяк, я под наклоном. Короче, выкручаемся. Так, ну что ж, мы остановились на перекурить. И тут а, красота чуть-чуть. Красиво. Да! У меня очень хорошая гандулет, что на нем походу все хитроулыкасы. А что ты уже едешь? Я так буду ехать, вот а так. Врал и на велику. И фига себе мы проезжаем. Так. И... Ага. так. Сказать, мы будем а? мы будем куда? В центр. Ну ты куда хочешь, а ты До Дениса. Дениса, да Дениса Я думала, Я вот так ты не пораз... не тебе, что Прямо это на схид. Да лучше Да туда Сейчас поедем Я на нем, как як... Сейчас отдалю немножко. Не, давайте. Короче, на нем вообще мы сюда проехали. Вот я боюсь, там какие-то а я боюсь на велику ехать. Вот бы... Боюсь... Да господи, не опозориться. Там может быть и... и... да. На камеру все не будем скрывать.

<гум> не бою ще замітювати а але точно би подай Ні. <гум> Я так тоже думаю. Ладно, їдемо. Перекачуємося, щоб там взагалі нічого не було. Поїхали, коротше. До Деніса і будемо там делать прев'ю. Деніс <гум> поїхав. Так ти ж знімаєш, бо ти не знаєш, хто тобі Денис. <пи. гум> а, це мій друг. тоже о Лиза там Это тоже ассистент и друг а он просто мой друг понятно но ну, короче будет ждать да, ждать серию вообще как еще буду ралли я так там вообще там же грунтовка я ж не вырвались вот там вот наш буду засыпать вот, мы приехали к Дениску. Буду лицо показывать или нет? Буду его показывать. Ну, и, и сам я кочу, если честно. <решит> вот, два наших пипела, остановились здесь. Это еще не конец серии, мы еще домой поедем. Все у нас не по балу. Вот это бал точно есть за гонку. О, давай, давай, давай. Мы тут играем, просто развлекаемся. Ну Они да, да. ну, быстро, а он быстро придут. Наклейка, кстати, отпадает. Ну, пленка. Ну, ну, то. Ты тебе отклеил пленку. Тюнинг, короче, вообще прикольный. А теперь не на розовом, кстати, велику. Ну, а ты вообще ничего не победил. Вин с прошлого, короче, батла. Вот это сделал. И вот это, и вот это. Я тебе в прошлом бат батле выиграл. Не, не. Выиграл. А по тюнингу? И вообще я выиграл. Мы гонку не записывали, вы только тюнинг записывали. Ну что, ж -то. лап. Я только тюнинг записывала и все. Пушай. Пушай. Ты победил в тюнинг, получается. Да я все победил. Та у нас не було нічого, Богдан. Як це нічого не було. Тільки тюн був. Я... А, раліще було, точно Ти мене 2 бала, виходить. Оце на великих, я ще Я просто боявся, Богдан Якщо чесно. Я ну а переверну. Вот, стоїм, підим. Ми забрались. Да. Богдан на камеру такі довольні. Они что-то. Да, я таки довольна, что могу взломать цель, и верить цель, совместить и русить дискомфорт. Короче, я скоро расскажу, что с ним делать. Да. И мы надо думать, что я поточно век, но нам то все равно нам требовалось. Да. да. Короче. Балакать надо, я ж далеко. Офигеть, я уже не могу тоже кричать. А это все всем покида. Доехали. Пока-пока. мы там доехали, подожди. 6,2. 6,2, 6, Подожди, мы проехали 7 километров. Да. Покида.